с крымским татарином. Вы знаете, что с первого дня мы поддерживаем украинский народ. Мы вместе с вами стоим на площади. К сожалению, нам приходится вместе с вами умирать. Слава Украине! Слава Украине! Я слава! Сегодня, в эти минуты буквально началось заседание, очередное заседание Верховной Рады Крыма, на котором на повестку дня выставили о возможности ввода российских на территорию Крыма, естественно, на территорию Украины, о помощи, о просьбе помощи со стороны России. Я хочу сказать, что мы здесь неоднократно кричали «Закажись! Закажись! Закажись! Закажись!» Но вместе с этим зэком у нас огромное количество банды. И львиную долю банды занимает Крым. Я сейчас хочу попросить обратиться ко всем крымским депутатам не поддерживать антиукраинские законы, ни в коем случае не голосовать, так как наша победа вот она, вот она, она очень близка. Те, кто будут голосовать против украинского народа, будут наказаны. Сейчас я Он с первого дня с вами и будет с вами до конца, разу и до конца, разу и до конца, разу и, до конца. Разу и до конца. Спасибо вам огромное, я рад, что я нахожусь в Украине, я рад, горд, что я нахожусь с вами на этой сцене перед вами. Я очень вам благодарен, спасибо! За прошлое, на что у нас.